Здравствуйте, дорогие друзья, гости и подписчики канала от Алисы обо всем. Сегодня поговорим о том, как же быстро вылечить кашель. И даже не то чтобы быстро, а навсегда избавиться от него. Многие страдают такой проблемой, вот я в том числе в детстве, у меня так было. И знаю, что у моих знакомых тоже это есть. Ты болеешь ОРВИ, и обязательно ему сопутствует кашель. Сильный кашель, приступами. Он длится долго, ОРВИ уже проходит, но кашель остается надолго. Итак, вот от этого кашля можно избавиться, как это сделала я. Сейчас поделюсь этим с вами. Сейчас мы с вами отправимся в ближайший сосновый лес за шишками. За молодыми шишками, зелеными и пахучими. Именно сейчас, пока они не стали зрелыми, твердыми и сухими. Даже если вы не найдете шишек, не беда. Можно срезать молодые макушки любых хвойных растений, пока они еще свежие, зеленые, сочные. Не забудьте взять с собой резиновые перчатки, иначе будете липкие, и ножницы для того, чтобы резать макушки растений. Итак, вы приносите домой эти зеленые шишки. И что дальше? Я мою их под проточной водой. Дело ваше, можете не мыть. Но если вы их помыли, их нужно тщательно просушить, иначе они забродят. Теперь берем банку, любую, в зависимости от того, сколько у вас шишек. И начинаем эти шишки выкладывать в банку. Слой шишек засыпаем сверху сахаром. Снова слой шишек и снова слой сахара. Сахара не нужно класть много, не более столовой ложки. Если вы не принимаете белый сахар, тогда добавьте тот сахар, который есть у вас, который вы считаете приемлемым. Главное, чтобы шишки дали сок. Попутно хотела сказать вам, на сайте iHerb есть замечательный кокосовый сахар с изумительным карамельным вкусом. Я пробовала его, мне он очень понравился. Ссылки будут в описании. Хочу заметить, сахара не нужно много, напоминаю вам, столько, чтобы он немного их покрыл. А потом потрясите банку, чтобы сахар просыпался равномерно между шишками. И так делайте слой за слоем. Шишки нужно положить не до самого верха банки, а вот по плечике. А дальше засыпаете сахаром полностью до горлышка, чтобы шишки были полностью сахаром покрыты. Пусть в таком виде вы закроете банку, уберите ее в темное место, и пусть в таком виде постоит у вас день-дня. Потом хорошо потрясите эту банку, чтобы верхний сахар туда вниз еще весь просыпался. И, в общем, так настаиваете, пока эти шишки не дадут вам сироп. Дальше уже по вашему усмотрению. Я этот сироп уже пила в процессе, пока шишки настаивались. Кто-то их убирает, эти шишки, через время. Слушайте, через сколько, даже не скажу. Ну, дайте сиропу полностью настояться. Ну, пусть, скажем, 3 недели, месяц они у вас постоят. Ну, дальше выбросьте эти шишки. Если они будут сверху сиропа плавать, они могут заплесневеть. Поэтому лучше их убрать. И все. Принимайте этот сиропчик, когда хотите. Вкус у него изумительный. Детки будут кушать его прекрасно. Эффект от него поразительный. Даю вам слово. Ну, все было замечательно. Кашель прошел. Через пару сезонов он прошел у меня навсегда. Всем крепкого здоровья и подписывайтесь на канал. До новых встреч, ребята. Пока-пока.